Не будемо гаяти зайвого часу і одразу до справи. Сьогодні у нас в гостях хлопець на ім'я Дмитро. Дмитро Ом. Що це означає? Ом, чи це ом приєднуєтеся до спротиву, що це означає? Чи ти фізику любив? Ну, да, в та степі. Ну, бо все таки кому, по поближе ті к Тібіто і Кіндії кому. Тому що -то, ом начало, звук начало міра, мантра начала міра і. долгое время был период, когда думал, как все-таки называться, когда выходить на сцену, на все эти вещи. И была проблема, то есть создание коллектива, все не получалось. И потом в один прекрасный день, точнее в одну прекрасную ночь, пришел сон, что у меня фамилия Мельчак, но дом, ум, все эти вещи. Как будто. Бы, я проснулся и понял, что не надо больше гадать, так оно и будет. И от этого оно и пошло, по сути. То есть ты трохи цикавишься буддизмом? Ну, в какой-то степени. Но при этом ты верующий людина? Ну, я вірю в такі на начало і в селі. Больше ви там, чим там назвати імена божества, Это... не треба називати. Добре. А розкажи мені, будь ласка, що зараз відбувається з українською музикою? У нас в країні така непроста ситуація. Але Черчилль сказав, що якщо не виділяти гроші на культуру, це під час Другої світової було, коли він затверджував бюджет. Якщо не виділяти гроші на культуру, то навіщо тоді воювати? От давай поговоримо про це. ну, я могу сказать, со своей стороны, со стороны того, что я вижу, того, что я знаю, знаю кучу музыкантов, людей, которые играют. у нас страна богатейшая талантами людей. Понятно. зрозумело, но как было это на сцене? Ну, то есть это же певный бизнес, то есть, так? А как это было там лет тому, и как это сейчас что происходит? Ну, если год назад еще было, не было такой грани между национальной, между языковой грани, то есть очень много было коллективов соотечественных, украинских и исполнителей, которые исполняли и на украинском, и на русском языке то пробивались, немножко выступали. А сейчас, как бы, все больше в патриотическом русле идет. Потому что как таковое другие песни, Это никто... ну, ну, не то, что принципиально, просто как бы сейчас петь про какие-то ромашки, подобные вещи, про любовь, немножко не то, потому что ситуация на востоке ситуация на востоке. Вот. И коллективы, которые были вот до ситуации в стране, до революции, патриотического склада, национальной, там, национальной группы, которые были, они были больше как. Ну, в кругах своих, то теперь они выходят, выходят, выходят. это вот, а ты хочешь сказать, что есть какой-то на эти речи? Он был всегда, просто как бы не было такой известности, популярности, потому что их всегда, ну как, в принципе, система всегда ущемляет людей, которые думают, по сути. А творческие люди, музыканты, поэты, писатели, там, публицисты, они всегда были, ну как бы нужны, но они всегда были каким-то запретом, потому что всегда есть недовольная система, недовольная власть, недовольная тем или иным. И, соответственно, как бы их пускали, но ну, так вот, скрипя зубами то теперь эти коллективы, которые вот они были, они накопились очень много людей, там очень много ну, история начала больше скрываться, люди начали больше думать, читать, как бы развиваться в этом вот русле, и скажем так, с какой-то стороны, какой стороны спасибо тому же Майдану, который открыл эту занавес, получается, этот занавес, который дал начало и подъем национальной музыки отечественной. А вот что ты можешь сказать про то, насколько сейчас просто существовать музыкантам? То есть я знаю про то, что большинство из тех, что, ну, не топ, топовые исполнители, mm -hmm. так, а просто, ну, ты, или другие вот приблизительно до 30 так? они работают на работе, а потом приходят и занимаются музыкой на те деньги, которые заработали на работе. То ну, есть это да. такое очень э, дорогое хобби выходит, правильно? Или сейчас что-то меняется? Как дорогое? Дорогое в том плане, что очень дорогие репетиционные базы. Просто можно играть дома, есть, как, нет, да, я могу играть дома, то есть я не привязан к какой-то студии, какой-то базе, но если уже играть с кем-то в паре, там, с музыкантами, собрать себе коллектив людей, то сильно не поиграешь дома. Потому что хочется играть в полную силу, там, не глуша гитару, не глуша голос, а для этого нужна хорошая база. Хорошая база с хорошим звуком, это стоит определенных денег. Это, само собой, хочется дальше развиваться, как записывать, снимать клипы, потому что у нас такая ну, ситуация в стране, и вообще, как, ну, когда она была, есть, остается, по сути, что ты должен сам пробивать себе все. То есть ждать помощи от кого-то, как такого ну бессмысленно. Ты начинаешь ходить к знакомым, к незнакомым людям, проситься, как бы, там общаться, говорить, предлагать свой продукт, то, что, как бы ты делаешь, говорит, вот ребята, я, там пишу, например, там, да, вот как я, допустим, я там, пишу песни, пишу там поэзию, и ты сам ищешь источники, как бы, да? вот хорошо, что в Украине как бы есть люди на маленькие сцены, которые там, в маленьких городах, там тоже Киеве очень можно очень много маленьких клубов, которые приглашают, предлагают молодым исполнителям, но это минимальное количество людей приходит. То есть, если человеку важна большая популярность, как бы выйти на большую сцену, на большую, там, скажем так, на большой ринг музыкальный, то ему нужно очень хорошее знакомство. А это правда ринг? Но это ринг, потому что как бы, очень много музыкантов, очень много атлантических людей, и люди вкладывают, вкладывают деньги, они хотят куда то отдать. Ну, слушай, ринг – это, ну, он понимает под собой, это две люди, которые между собой боксуют. Ну, тут такое, наверное, больше <laughs> вот, как вот, не то, чтобы ринг два на одну тет тет а ринг массовый, то есть желающих много, а выходят единицы. Вот и поэтому кто-то играет лучше, кто-то кого-то больше знает. То есть у нас есть люди, которые смотрят не на твои знакомства и на твои там не знаю как, с кем ты играл, а на твой талант по сути. Как? Я Будь еще хотела запитать. Зараз в интернете много, э, ну то есть из в интернета, то есть всяких там э... Мереж, типу контакту, там, ну, інших, так? вони е, дуже сильно е, сприяють так, ну, піару, можна сказати. Так? Ну, і, і, з, і з тим, що там багато є, є спеціальні е, штуки, що можна слухати музику і розповсюджувати. Е, наскільки це допомагає зараз хлопцям та дівчатам, і наскільки це відбирає їх гроші? То есть э, популярность, э, ну, то есть тебя слушают, але тебе не платят таким чином, чи ні. Чи как це вообще? Ну, в этом есть ну, огромный плюс, потому что ты можешь себя, свои записи, свои там работы везде рассылать. Ну, опять же, социальные сети, они помогают в том, что, ну, это правда, кстати, То есть раньше нужно было идти какие-то газеты, там, платить кому-то деньги, с кем-то договориться. Теперь ты можешь просто записать свой трек, там, независимо от того, что очень много носителей, которые можно записывать. Если раньше записать, там, тот же клип, это стоило бешеных денег, то теперь люди, которые имеют элементарный фотоаппарат цифровой, ты можешь с этим записывать. Это будет как домашнее видео, как хом получается, но на хорошем качестве. То есть в качестве картинки в хорошем и в видео. То есть ты можешь уже рассылать себя дальше, дальше по разным там социальным группам, которые связаны там, с тобой или с творчеством, более-менее как-то завязан. Это дает тебе определенное количество людей, которые будут тебя слушать. То есть, допустим, там, из 100 человек тебе будут слушать 5, но они будут тебя слушать, они будут ходить на концерты. Но на, на начальной стадии как бы, развития музыканта он все равно больше работает, как, ну, как, как студенты, они работают два года на зачетку, а потом она работает на них. Так вот и здесь, что ты набиваешь себе, набиваешь концерт и выступаешь везде, где только можно. Потому что отказываться, тут, ну, как бы, есть такое понятие, что если ты хотя бы раз сказал миру, значит, он откажет тебе. Вот такие тут, если приглашают, то есть не надо сразу кричать, там, дайте мне денег, дайте мне то, потому что люди совостоят на тебя уже как, ну, так вот а он хочет денег, он сразу там такой весь уже деловой, коммерческий. Поэтому как бы социальные сети помогают, ты рассылаешь записи, допустим, вот там пять фестивалей, ты послал записи, один из них по-любому выстрелит. Потому что, как бы, опять же, есть люди, которые заинтересованы в поднятии молодых, молодых коллективов, молодых исполнителей. Ну, социальные сети этим очень, ну, они помогают, они афиши рассылают. То есть очень многие сети социальные, там, в том же в Киеве, скажу, что разные клубы, разные арт-площадки, они между собой связаны. То есть одна вывесила там, афишу, остальные перепостили у себя и сделали это уже массово. Mm -hmm. То есть, там, на первый день афиши там было пять человек желающих прийти на концерт, no, а потом ж... уже больше, больше, больше. Сарафанное радио. Ну, по сути, как бы да. И оно помогает, но, опять же, если говорить про уровень каких-то денег и бешеной популярности, то кому что нужно. То есть, это… А что хочешь, хочешь ты? Ну, вот если раньше у меня был коллектив музыкальный, мы играли все-таки более тяжелую музыку, там, же там, ну, к тяжелой музыке, да, скажем так, мы играли и хотелось бешеная популярности, это был возраст там, 17 лет, хотелось там большой сцены. Ну да, это, как бы, на том этапе хотелось там всего больших фестивалей, большие сцены. Спрять, табачить себя рук ну, ну, ну. да, как бы, а да. Вот. Пер... Все это... А теперь, как бы, то есть, -то прошел этап, мы отыграли, мы распались как коллектив по, как бы, неправильно, что... Каждый хотел чего-то большего, и каждый видел в себе больше, чем он есть на самом деле. Я не говорю про каких-то про всех музыкантов, я говорю, так что, там, про себя, что мы, ну, как говорится, поймал звезду. Да, у нас получилось там буквально через год выступить на громадной сцене, был фестиваль пророк, мы его открывали, как бы это стадион, про ну, народу. Так. То есть, да, это все как бы там ну, это эмоции. Укарло в голову. Да, и как бы, само собой, все сразу же. Что я же там, музыкант, я же уже ОГО-го. Хотя, по факту, по качеству музыки это было аматорство. Но ну, это как бы это пробные версии это всего то теперь как бы прошел 4 года, я не садился как бы за инструмент вообще, у меня не было к этому желания. Вот. И больше все-таки писал как бы как поэзию, там искал себя, писал, а потом как-то вот больше, наверное, даже жена настояла, говорит, что ты говорит, там не играешь, ничего. Мне друзья привезли инструмент, говорит, вот, на, играй. И я посидел там вот какое-то время, оно вот как вот, оно затягивает. Вот ты раз брынкнул, все, тебе хочется больше, больше, больше. Метаешь э, дотячий мультфильм про Чепурашку. Угу. Крокодил, играй. Ну вот, да. Посадили тебе, сказали, крокодил, играй. Вот, и теперь как бы... Ну давай! Давайте, не вопрос, сыграем. Что сыграешь? А я сыграю песню, называется «Нали». Она как-то, наверное, навеяна больше творчеством, скажем так, группы «Аукцион» в какой-то степени. Вот, в частности, Ленида Федорова и же с ним. Буду тебе допомагать. Будет замечательно. земли, людям ли, будем ли, людям ли, из земли нали прорастали, единицы птицы стали устали, из тебя цветы из меня. Драва, будешь только ты, только я да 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 Приходила смерть, приносила дров, согревала всех Своим теплом Прилетал Господь, приносил любовь. Айда заживет! Наши ты завязал, Глаза хлеба и воды не хочу Назад, да-да-да-да-да-да-да-да-да да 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 да, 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 да Дякую тобі за те, що завітав до нас сьогодні, і сподіваюся, ще почути тебе на великій сцені. Чи принаймні, вас, потримати в руках твій альбом. Буде твій альбом і все. До зустрічі, до зустрічі вам усім. Бажаю успіхів і йдіть за своєю мрією!